бизнес-класса номер 859 Минск-Пинск отправится праз 5 хвилин з третьего А пути от другой платформы. Номеры вагона починаются с головы поезда. Поезд региональной линии бизнес-класса номер 859 Минск-Пинск отправится через 5 минут с третьего А пути от второй платформы. Номера вагонов начинаются с головы поезда. Уважаемые пассажиры, курение на территории вокзального комплекса запрещено. За курение вне установленных мест предусмотрена административная ответственность. Поезд межрегиональных линий бизнес-класса номер 747 Гомель-Минск прибыл на 8-й путь до 4-й платформы. Номеры вагона начинаются с головы поезда. Поезд межрегиональных линий бизнес-класса номер 747